السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хазур говорит, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что пророчество среди вас продолжится столько, сколько будет угодно Всевышнему Аллаху, а затем после него будет установлен халифат на стезе пророчества, и он будет следовать по пути пророчества, и в нем не будет никаких личных интересов, и он будет продолжать дело пророка. Но по прошествии какого-то времени этот праведный халифат закончится, и вы будете лишены этого блага, затем будет установлено такое мирское правление, от которого будут страдать люди. Затем будет установлено тираническое правление, затем пробудится милость Всевышнего Аллаха, и после этого вновь будет установлен халифат на стезе пророчества. Мы видим, что несмотря на то, что в разные периоды истории ислама мусульманские правители называли себя халифами и говорили людям, что их статус является статусом халифа, но, несмотря на это, большинство мусульман считали праведными халифами только первых 4 халифов после святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и их период называется халифатом Рашида, халифатом праведных халифов, то есть тем праведным халифатом, который обладал наставлением и являлся распространяющим наставление. И они управляли этой системой так же, как это делал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они управляли этой системой согласно кораническим учениям. То есть у них не было династийной формы правления, а напротив, Всевышний Аллах укрыл их покровом халифата посредством общины верующих. Кроме праведных халифов, все остальные халифы поддерживали династийную форму правления.
И таким образом пророчество святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, исполнилось дословно. А когда исполнились первые две части пророчества, то должна была исполниться и последняя его часть, о которой рассказал наш господин Хазрат Мухаммад, посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Это значит, что увидев, что состояние мусульман испортилось, тот Бог, который ниспослал святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, вместе с шариатом, законом Божьим, который установлен до судного дня, проявил свою милость и снова установил халифат на стезе пророчества. Мы, мусульмане Ахмади, убеждены в том, что Всевышний Аллах, согласно своему обещанию, данному им святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проявил свою милость и, исполняя слова нашего Господина, Он восстановил халифат на стезе пророчества посредством обетованного Мессии и обещанного Махди, мир ему. С одной стороны, Он даровал ему, обетованному Мессии мир ему, статус пророка из уммы святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, а с другой стороны, Он даровал ему статус хатамуль хуляфа, печать халифов. То есть, теперь цепочка халифата посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, продолжится только через искренне и самозабвенно любящего святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, имеющего статус печати халифов, обетованного Мессию и Махди, мир ему. Поэтому мы являемся счастливыми людьми по той причине, что мы включены в число тех людей, которые становятся частью радостной вести об восстановлении халифата на стезе пророчества, которую Он нам даровал, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, давая разъяснение аята из суры Джумуа, и воздвигнет Он посланника в других из них, которые еще не присоединились к ним. Он включил нас в число последних, которые соединятся с первыми. И Он включил нас в число тех верующих, которые уверовали в Него, то есть обетованного Мессию мир ему, и Он должен был вернуть веру с высоты Плеяд на землю. И Всевышний Аллах включил нас в число тех людей, которые, согласно словам святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, должны были передать ему то приветствие, которое передал ему святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Затем Всевышний Аллах таким образом проявил свою милость к людям, которые принесли обет верности, что Он включил их в обет верности халифату, продолжающемуся после обетованного Мессии мир ему. Поэтому все эти милости Всевышнего Аллаха требуют от каждого мусульманина Ахмади, чтобы, проявляя благодарность, они произвели такое изменение в своем состоянии, которое является обязанностью верующих в этого посланника. Если они это сделают, то в этом случае они смогут выполнить обязанности этого обета верности. Обетованный Мессия и обещанный Махди мир ему должен был вернуть веру с высоты Плеяд на землю и наполнить ею сердца своих последователей. И каждый мусульманин Ахмади, безусловно, является свидетелем того,
что он выполнил эту свою обязанность. Но установление этой веры не было ограничено только временем его жизни или только несколькими десятилетиями. Более того, когда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сообщил о радостной вести о халифате на стезе пророчества, а затем он умолк, это означает, что эта вера будет продолжать устанавливаться на земле до Дня Воскресения со всем своим блеском и величием. И обязанностью каждого человека, который причисляет себя к числу приносящих обет верности, состоит в том, чтобы он навсегда установил эту веру в своем сердце. И обязанностью его последователей является то, чтобы, будучи проявлением этой веры и связанными с той системой халифата, которая после него последовала по пути, указанному Хазратом Абитаваном Мессией мир ему, распространить эту веру до всех уголков земли и установить в мире единобожие. Для этого дела Всевышний Аллах воздвиг нашего повелителя, того, кому подчиняются Хазрата Мухаммада, посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И для этого дела Всевышний Аллах также воздвиг его искреннего слугу, обетованного Мессию и Махди мир ему. И святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, пророчествовал, что для завершения этого дела до Дня Воскресения будет существовать халифат на стезе пророчества. И по этой причине Хазрат, обетованный Мессией мир ему, вместе с печальной новостью о том, что он покинет этот мир, он сообщил и радостную весть, изрекая: «С давних времен в обычае Аллаха есть такое, чтобы Он проявляет два своих могущества, чтобы уничтожить две ложных радости противников. Так что невозможно, чтобы Всевышний Бог прекратил соблюдать свой давний обычай». Для вас также важно увидеть второе проявление могущества Бога, и это будет благотворно для вас, потому что оно вечно, и его цепь не будет прервана до судного дня. Так что для установления этой веры на земле Всевышний Аллах положил начало этому своему могуществу, потому что Всевышний Аллах не желает, чтобы противники его веры радовались тому, что его вера еще раз исчезла из этого мира. Всевышний Аллах не желает, чтобы сатана без всякого страха делал то, что ему угодно и как ему угодно. Поскольку Всевышний Аллах желает уничтожить ложные радости противников, поэтому Он, оказывая помощь системе халифата, установленного после обетованного Мессии мир ему, будет развивать веру в мире. Но Всевышний Аллах сделал обязанностью тех людей, которые утверждают, что они являются тесно связанными с этой системой, чтобы для установления веры в мире они стали помощниками халифату. И помня о своем обете верности, они должны принять твердое решение, что они будут сохранять свою веру и также знакомить других людей со светом этой веры. Как сказал Хазрат обетованный Мессией мир ему, с давних времен в обычае Аллаха есть такое, чтобы Он проявляет два своих могущества. И мы все прекрасно знаем, что этим вторым могуществом является система халифата. Так что система халифата имеет очень важную связь с религиозным развитием. И это является очень важной частью исламского шариата, закона Божьего. И религиозное развитие невозможно без халифата. И единство общины невозможно сохранить без халифата. И по милости Всевышнего Аллаха, каждый из нас, кто связан с халифатом, прекрасно знает, что продолжение халифата в общине является частью нашей веры. И это также прекрасно знали те люди, которые после смерти Хазрата первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, отвергнув людей, выдвигающих смуты в общине,
захотели остаться связанными с халифатом. जैसा कि हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया, Они знали, что их вера не может сохраниться, если у них не будет системы халифата. दिखलाता है। और हम सब अच्छी तरह जानते हैं Мы очень благодарны Всевышнему Аллаху за то, निज़ाम खिलाफत что благодаря жертвенности этих людей и благодаря укреплению их в вере, мы, являющиеся потомками этих почитаемых людей, обретаем милость этой системы халифата. और शरीयत इस्लामिया का ये एक अहम हिस्सा है। दीनी तरक्की बगैर खिलाफत के हो ही नहीं सकती। जमात की इबादत खिलाफत के बगैर कायम रह ही नहीं सकती। И самые большие усилия и пожертвования в этом явил Хазрат второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, хотя против него выдвигались очень серьезные ложные обвинения. Я приведу его воспоминания, чтобы стало понятно, каким было состояние его сердца в то время, потому что это является частью нашей истории. И для того, чтобы защитить себя от смут, мы должны знать свою историю, и это очень важно для укрепления веры. उनको पता था कि हमारा ईमान कायम रह ही नहीं सकता अगर हम में निज़ाम खिलाफत नहीं है। ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि उन लोगों की कुर्बानियों की वजह से, उन लोगों के ईमान में पुख्तगी की वजह से आज हम में से बहुत से जो उन बुजुर्गों की नस्लों में से हैं, निज़ाम खिलाफत के फैज़ से फैज़याब हो रहे हैं। इस सिलसिले में सबसे ज़्यादा कोशिश और कुर्बानी हज़रत खलीफत मसीह सानी ने की। हज़रत खलीफत मसीह सानी पर इल्ज़ाम लगाने वालों ने बड़े बड़े इल्ज़ाम लगाए, लेकिन जो आपके दिल की कैफियत निज़ाम खिलाफत को बचाने के लिए थी, उसकी एक झलक Хазрат, второй халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, рассказывает: «Я пригласил в ту комнату, где скончался первый халиф, да будет доволен им Аллах, Молви Мухаммада Али Сахиба, и сказал ему: не устраивайте никакой ссоры относительно халифата, должен он быть или нет. Ограничьте свои мысли только тем, чтобы был выбран такой халиф, благодаря которому были защищены интересы общины, и который смог бы приложить большие усилия для развития ислама. Потому что примирение может быть только в тех делах, в которых возможно проявлять жертвенность. А что касается вопроса личности, то ради вас я могу пожертвовать своими чувствами. Но если возникает вопрос, касающийся принципа, то я буду вынужден следовать ему, потому что отказываться от принципа ни в коем случае не является дозволенным. А различие между нами состоит в том, что мы считаем халифат важнейшим вопросом религии и объявляем существование халифата обязательным. Однако и вы тоже не можете объявить недозволенным существование халифата, потому что вы тоже только что освободились от обета одному халифу. Хазур поясняет, он имеет в виду, что они тоже дали обет верности Хазрату первому халифу обетованного Мессии мир ему, и теперь он умер, и они стали освобождены от этого обета. Далее он продолжает. А теперь, когда первый халиф обетованного Мессии умер, вы утверждаете, что халифата не должно быть, хотя вы сохраняли обет верности первому халифу 6 лет. Но теперь то, что было дозволено на протяжении 6 лет, не может быть запрещено. И то, что является повелением Всевышнего Аллаха, никоим образом не может быть запрещено. Различие между вашей и нашей позицией состоит в том, что если вы согласитесь с нами, то вам придется принять то же самое, что вы принимали до этого. Хазур поясняет, то есть вы были верны обету, который вы принесли первому халифу обетованного Мессии. Далее он продолжает, но если мы оставим то, на чем мы стоим,
то нам придется отказаться от того, отказ от чего является нарушением нашего вероучения и нашей религии, и против чего мы никогда ничего не делали. Так что справедливость требует того, чтобы вы выбрали тот же самый путь, по которому вы шли до сегодняшнего дня. И не принуждайте нас идти против нашей религии и нашего принципа. А что касается вопроса о том, кто может быть полезным для развития общины и распространения ислама, то мы выберем халифом того человека, на которого вы согласитесь. По милости Всевышнего Аллаха, большинство членов общины хотели, чтобы продолжалась система халифата. И у общины уже были ясные указания Хазрата обетованного Мессии мир ему. Далее Хазрат второй халиф продолжает, и когда эта встреча затянулась, и Маулви Мухаммад Али Сахиб продолжал настаивать на своем, тогда люди начали стучать в двери и кричать: «Немедленно примите какое-то решение и примите наш обет верности». Хазрат второй халиф продолжает: «Я сказал ему: я устранил уже ваши сомнения, поэтому теперь перед вами должен стоять только вопрос о том, кто должен быть халифом, а не о том, должен ли быть халиф или нет». В ответ на это Маулви Сахиб сказал: «Я знаю, почему вы настаиваете на этом, потому что вы знаете, кто будет халифом». Но я сказал ему: «Я не знаю, кто будет халифом. Я дам обет верности тому, кого вы выберете. Когда я принесу обет верности тому, кого вы выбираете, тогда, поскольку люди, поддерживающие халифат, слушают меня, то не может возникнуть никакого вопроса о противодействии». Но Маулви Сахиб не был готов согласиться с нами и не согласился. Я сказал ему: «Вы продолжаете подозревать меня. О, если бы я мог раскрыть вам свое сердце! Я готов принести ту жертву, которая в моих силах». Но затем, когда по прошествии недолгого времени дверь была открыта и они вышли, Маулви Мухаммад Ахсан Амрохи предложил имя второго халифа обетованного Мессии, Хазрата Башруддина Махмуда Ахмада, и община принудила его принять у них обет верности. Он сказал: «Я даже не помню слов баята». И тогда, скорее всего, Маулви Сарвар Шах Сахиб сказал: «Я прочитаю вам эти слова». И таким образом Всевышний Аллах, выполняя слова своего посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал неуспешными тех подстрекателей, которые старались посеять смуты на пути восстановления второго могущества Бога. И халифат на стезе пророчества был установлен еще раз. А те, кто отказался от халифата, которые были большими знатоками религии и обладали мирскими знаниями, были очень грамотными, опытными и обладающими богатством и положением в обществе, захватили всю казну общины, но оказались неуспешными. И после выбора второго халифа Маулви Сахиб не только покинул Кадиян, но и более того, те, кто не дали обета верности, позже продолжали сеять большие смуты, чтобы покончить с системой халифата, но они всегда встречались с неудачей. Почему? Потому что продолжение системы халифата было обещанием Всевышнего Бога. Когда эти люди, будучи неуспешными, покидали Кадиян, оставив пустой казну общины и указывая на здание школы Талим-уль-Ислам, они утверждали, что не пройдет и 10 лет, когда арии и христиане захватят эти здания. Но посмотрите, с каким блеском Всевышний Аллах исполняет свое обещание, и как Он исполняет слова своего посланника,
мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и как он исполнил предсказание о радостной вести, и не только исполнил, но и до сегодняшнего дня продолжает его исполнять ежедневно с новым блеском. Они утверждали, что в течение 10 лет арии и христиане захватят эти здания, но дела Всевышнего Аллаха обладают особым достоинством. Уже давно прошли не только эти 10 лет, но и многие десятилетия. И сегодня этому их утверждению исполнился 101 год. Но несмотря на очень тяжелые обстоятельства, к которым относится также и раздел страны на Индию и Пакистан, когда общине пришлось покинуть Кадиян, оставив там только несколько сотен дервишей, чтобы жизнь там продолжалась, Кадиян не только развивается, но и более того, там строятся все новые и новые современные здания. Они, противники, говорили о захвате зданий одной школы, тогда как сейчас на строительство нескольких новых школ расходуются десятки миллионов рупий. И по милости Всевышнего Аллаха значительно расширилось дело проповедования, и более того, не только в Кадияне, но и во многих странах мира многоэтажные здания общины, связанные с Ахмадийским халифатом, доказывают, что помощь и поддержка Аллаха с ней. И община доносит прекрасное учение ислама до последователей всех религий мира. Это является поддержкой Всевышнего Аллаха Ахмадийскому халифату, примеры чего мы видим каждый день. Германия тоже не лишена этой милости, которую Всевышний Аллах доводит до тех людей, которые тесно связаны с Ахмадийским халифатом. Недавно две организации в системе общины Германии, женская организация и Ансарулла, купили пятиэтажное здание за 1 миллион 700 тысяч евро. Противники халифата оставили в казне общины меньше 1 рупии и, смеясь, сказали: «Теперь мы посмотрим, как будет развиваться эта система». Тогда как только две организации одной общины, связанные с халифатом, купили большое пятиэтажное здание на сумму более 190 миллионов рупий. Теперь скажите, если это не является милостью Всевышнего Аллаха и его поддержкой Ахмадийскому халифату, то что это? А централизованная система тех, кто отошел от халифата, разрушилась. Но те люди из них, которые обладали доброй душой, осознали это еще тогда, и сегодня их потомки тоже присоединяются к Ахмадийской общине и собираются под знанием Ахмадийского халифата.
एक वसी 5 मंजिला इमारत तकरीबन 19 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा मालियत खर्च करके खरीदी। अब ये अल्लाह ताला का के फजल और खिलाफत अहमदिया की तायद नहीं तो और क्या है। जो खिलाफत से अलहदा हुए उनका И сегодня дело проповедования ислама в мире происходит в рамках системы Ахмадийского халифата. И когда имя ислама позорится в мире, только Ахмадийская община являет миру прекрасный облик ислама. И это является причиной того, что сам Всевышний Аллах доказывает миру истинность Ахмадийского халифата. Некоторые события свидетельствуют о том, как Всевышний Аллах сообщает людям об истинности общины и оказании им помощи и поддержки общине. То есть Всевышний Аллах не только доказывает истинность Ахмадийской общины, но и более того, Он и другим показывает свою поддержку и помощь общине. И таким образом Он раскрывает сердца людей с доброй природой истины. В качестве примера этого я хочу привести несколько случаев. Один наш миссионер из Нигерии написал: «На одном занятии новообращенных собралось 10 имамов и глава деревни Вогона. И когда его спросили, почему вы сами лично пришли вместо имама, ведь эти занятия проводятся только для имамов, он ответил: я знаю, что эти занятия организованы только для имамов. Но когда я вчера ночью сообщил имам Сахибу, что ему надо принять участие в этих занятиях, то он отказался и сказал: мне сообщили богословы-ваххабиты, что Ахмади являются кафирами. Я был очень удивлен, и мне было больно слышать, что мусульмане Ахмади являются кафирами. И если они действительно являются кафирами, то я, будучи главой деревни, разрешив им проповедовать в деревне, стал кафиром вдвойне. Поэтому я взывал с мольбой ко Всевышнему Аллаху». Хазур поясняет: вот видите, обычно люди говорят, что жители Африки являются неграмотными и неразумными. Но глава этой деревни, который, конечно, не был очень образованным человеком, но он имел страх перед Всевышним Аллахом и обладал доброй природой. Далее он продолжает: «Я ночью много молился, попросил у Аллаха наставления и уснул. А затем, клянясь Аллахом, он говорит: ночью во сне я видел, что в мой дом спустились звезды, и затем следом за ними спустилась луна. Я видел их рядом с собой, но не видел в них никакого света. И затем с неба вдруг спустилась одна святая личность в белых одеждах. И как только он вошел в мой дом, звезды и луна удивительным образом начали сиять, и весь дом озарился этим светом. И в моем сердце появилась мысль, что это человек из числа мусульман Ахмадий. Я обратился к нему с вопросом, является ли он миссионером или халифом. И после этого я проснулся. Наш миссионер показал ему альбом с фотографиями, и он сразу, указав пальцем на мою фотографию, то есть фотографию Хазура, неоднократно клянясь, сказал: именно этого человека я видел спустившимся с неба в мой дом, и именно из-за его прихода мой дом озарился светом. Затем Амир, глава общины Гамбии, пишет, что когда они проповедовали людям в деревне Ассамба-Мамбай и сообщили им о приходе Хазрата Обетованного Мессии мир ему и прочитали ему условия баята для вступления в его общину, то имам этой деревни и глава совета этой деревни сразу сказали, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, проповедовал о приходе имама Махди
И сегодня они в первый раз услышали о том, что он уже пришел, и они находятся под большим впечатлением от Ахмадията. И потом они сказали, что Ахмади являются истинными мусульманами, потому что у них есть сила халифата, которая соединяет всех в одну цепочку. И когда им сообщили обо мне и показали мою фотографию, они сказали: «Мы каждый день видим этого человека по телевизору». Затем все люди этой деревни в количестве около 350 человек, принеся обет верности, вошли в лоно Ахмадията. Когда они увидели перевод Священного Корана на 3 местных языках, они сказали: «Ахмадият является истинным исламом, и никакой другой общине не дана честь совершить такое дело». И в конце они сказали: «Если Аллаху будет угодно, то мы всегда будем держаться за Ахмадият и никогда не отступим от него, потому что он и является истинным исламом, а другие богословы нас обманывают». मेरे बारे में उन्होंने बताया, तस्वीर दिखाई, तो कहने लगे कि इस शख्स को मैं रोज़ टीवी पर देखता हूँ और हम उसे देखते हैं। और फिर सारे अफराद ने, जो तकरीबन 350 के करीब थे, बैत करके अहमदियत में शमूलियत अख्तियार कर ली। जब उन्होंने कुरान करीम का तर्जुमा 3 मुकामी ज़ुबानों में देखा तो कहा कि अहमदियत ही सच्चा इस्लाम है, किसी और फ़िरके को ये सादत नसीब नहीं हुई जैसा कि अहमदी कर रहे हैं। और आखिर पर कहा कि वो इंशाअल्लाह ताला अहमदियत पर कायम रहेंगे और पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि सच्चा इस्लाम तो यही है और दूसरे मौलवी हमें धोखा देते हैं। फिर अब इसी दौरे में आखिर की मस्जिद के इफ्तिताह के मौके पर Затем, во время открытия мечети в городе Ханау, Германия, на мероприятие по случаю ее открытия собрались люди, которые представляли различные слои общества, среди которых были политики, бизнесмены, преподаватели и другие образованные люди, мужчины и женщины. Одна женщина сказала: «Я знакома со многими мусульманами Ахмади, и по этой причине я считала, что я многое знаю об Ахмадияте». Но потом она сказала одному мусульманину Ахмади: «Слова вашего халифа произвели на меня такое сильное впечатление, которое я никогда раньше не испытывала. И теперь для меня впервые открылась истинность ислама, которая проникла в мое сердце». Это является одной из тех милостей, которые Всевышний Аллах дарует тем, кто связан с Ахмадийским халифатом. Я всего лишь слабый человек, я знаю себя, во мне нет никаких достоинств. Но Всевышний Аллах обещал поддержку и обещал помощь Ахмадийскому халифату. И Всевышний Бог, несомненно, является исполняющим свое обещание, и Он всегда поддерживал и помогал общине, и если Аллаху будет угодно, то Он и в будущем всегда будет оказывать поддержку и помощь. Как сказал Хазрат обетованный Мессия мир ему, это второе проявление могущества Всевышнего Аллаха, Ахмадийский халифат, тоже установлено Всевышним Аллахом, и мы часто видим проявление Его поддержки. Поэтому знамения и проявления Его поддержки будут видеть те, кто будет обладать крепкой верой. Так что укрепляйте свою веру, укрепляйте свою связь с Ахмадийским халифатом и обратите свое внимание к выполнению той обязанности, которую должны выполнять люди, которым Всевышний Аллах обещал даровать благо халифата. Когда в первый период ислама мирские дела возобладали над людьми, тогда они были лишены блага халифата. Теперь Всевышний Аллах продолжит это благословение халифата, но этого благословения будут лишены те люди, которые не будут выполнять обещание отдавать предпочтение вере перед всем мирским. Если они не будут выполнять условия, поставленные Всевышним Аллахом для получения благ халифата, то они будут лишены этого благословения.
Всевышний Аллах обещал посредством халифата заменить страх в мире на спокойствие. Но Он обещал это тем людям, которые будут выполнять свои обязанности перед Всевышним Аллахом. И первая из этих обязанностей следующая. Они будут поклоняться Мне. Поэтому, если вы хотите обрести пользу от этого блага, то выполняйте обязанности поклонения Всевышнему Аллаху, оберегайте свои пятикратные молитвы и обратите внимание к их совершению наилучшим образом. Затем Он изрекает: «И не будут ничего приобщать ко Мне». Поэтому в этом мире, где человек имеет различные предпочтения, и особенно в этих развитых странах, его стремления направлены к обретению материальных благ. И некоторые люди уже отдали предпочтение этим материальным благам перед повелениями Всевышнего Аллаха, а некоторые начинают это делать. Ради обретения мирской выгоды они используют ложь и говорят неправду. Это тоже является одним из видов многобожия. Поэтому такие люди не могут обрести истинную пользу от халифата. Кто-то написал мне из Германии, что он проповедовал одному человеку, и ему были даны ответы на все его вопросы, и он согласился с истинностью Хазрата Обетованного Мессии мир ему. А когда он предложил своему другу принести обет верности и войти в общину, то он сказал: «Я знаю многих мусульман Ахмади, и некоторые из них живут рядом со мной. Они не платят налоги и используют ложь и занимаются другими неблаговидными делами. А я всего этого не делаю, и я полностью плачу все налоги. Как я могу присоединиться к этим людям? И хотя я согласен с вашими верованиями, но я лучше этих людей». На самом деле, его ответ тоже неправильный, поскольку, не уверовав в повеление Всевышнего Аллаха, он сам стал преступником. Всевышний Аллах скажет ему: «Когда тебе открылась истина, почему, увидев состояние некоторых людей, ты отказался от нее? И почему ты не поверил моему повелению?» Но такие мусульмане Ахмади, о которых он рассказал, из-за своего неправильного поведения совершают грехи дважды. Они сами лишаются и будут лишены милости Всевышнего Аллаха и отдаляют от нее других. О таких людях Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал: «Присоединившись к нам, не позорьте мое имя». Поэтому какую часть благословения его халифата может получить тот, кто позорит имя Хазрата Обетованного Мессии мир ему? Так что эти люди нуждаются в том, чтобы обратить внимание на свое состояние. लेकिन ऐसे अहमदी अपने गलत रवैयों से दोहरे गुनाह के मुर्तकिब हो रहे हैं। खुद भी अल्लाह ताला के फजलों से महरूम रहेंगे और हो रहे हैं, और दूसरों को भी दूर हटा रहे हैं। और ऐसे ही लोगों के बारे में हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया है कि हमारी तरफ मंसूब होकर हमें बदनाम करने वाले हैं ये लोग। बस जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के नाम को बदनाम करने वाले हैं, उन्होंने तो आपकी जारी खिलाफत के फैज़ से क्या हिस्सा लेना है? बस ऐसे लोगों को अपने जायज़े लेने की ज़रूरत है। Я также говорю работникам общины и должностным лицам общины, что Всевышний Аллах дает вам возможность работать только благодаря тому, что вы связаны с благословением халифата. Отдаляясь от него, вы ничего не можете совершить. Если какой-то человек считает, что хорошие результаты появились в его делах из-за его мирских знаний, его разума и его труда, то это всего лишь его мысли. Никакого благословения не будет в делах, совершенных во имя религии, при отделении от халифата. Как я сказал, отдалившиеся от халифата увидели результат этого, ежедневно их количество уменьшается, их единство заканчивается, и их система остается без опоры. Таким образом,
Любовь и повиновение халифату впитывает в себя милости Всевышнего Аллаха, позволяя достигнуть хороших результатов. Поскольку эта система установлена Всевышним Аллахом, поэтому все ваше развитие Он связал с халифатом. Поэтому, если в сердце какого-то должностного лица появляется высокомерие, то он должен обратиться к истихфару и спрашиванию прощения у Аллаха. В развитии и ахмадийской общины не помогает знание богословов, и не помогает разум разумных людей, и не помогает знание и умение, имеющих мирские знания и умения. Если знание человека, имеющего религиозные знания, и если разум разумного человека, если знание, имеющего мирские знания, и если умение, имеющего опыт, создают необыкновенные результаты в делах общины, то они создаются только по милости Всевышнего Аллаха и благодаря их связи с халифатом. Потому что Всевышний Аллах обещал эти результаты благодаря связи с халифатом. В мирских делах, несомненно, разум и умение могут помочь. Но чтобы достигнуть хорошие результаты в религиозных делах, особенно в делах общины, члены общины должны подчинить себя халифату. Обязанностью богословов является то, чтобы они рассказывали людям о важности истинной связи с халифатом, и особенно новообращенным членам общины, и в том числе молодым людям и детям. Также об этом должны рассказывать имеющие должностные лица общины. Некоторые люди после выборов становятся занимающими какую-то должность, но они вообще не имеют никаких знаний о религии, и они считают свою должность подобно мирской должности. Когда при мне некоторые люди говорят, что у меня такая-то должность, то я всегда им объясняю: не говорите должность, а говорите служение. Если Всевышний Аллах даровал вам возможность служить вере, то увеличивайте свои религиозные знания и увеличивайте свою искренность и преданность, увеличивайте свою богобоязненность и увеличивайте свою связь с халифатом. Бывают такие должностные лица, которые стараются обратить внимание людей к собственной значимости, говоря, что они занимают такую-то должность. Однако, что касается халифата, то они думают, что, отметив один раз в году день халифата, они выполнили свою обязанность. Я уже однажды говорил о Хазрате обетованном реформаторе, да будет доволен им Аллах, который сказал, что община нуждается в том, чтобы больше рассказывать о важности связи с халифатом. И после того, как я объяснил это, об этом начали говорить на различных собраниях. Так что община очень нуждается в том, чтобы внимательно слушали слова халифа времени и старались следовать им. Укрепляйте свою связь с халифатом. Тот, кто понимает важность этого, ощущает необыкновенные изменения в своем состоянии. Несколько дней назад более 100 молодых людей из Канады и более 200 из Америки приехали в Лондон, чтобы встретиться со мной. Среди них были и новообращенные. Они пробыли в Лондоне 3 дня, и после этого их представление о халифате совершенно изменилось. Они стали проявлять такую искренность и преданность, что их состояние вызывает удивление. И после своего отъезда они выразили свое мнение и дали обещание, что они будут регулярно совершать молитвы и будут постоянно поддерживать связь с общиной. И они дали обещание о том, что они будут укреплять свою связь с халифатом. До этого им не было рассказано о важности связи с халифатом, и у них не было этого опыта. Без сомнения, личные встречи создают связь, основанную на взаимной любви и особых отношениях. मेरे कहने पर बाद में जलसों में तकारीर तो शुरू हो गई हैं,
लेकिन इस बात को रासख करने की बहुत ज़रूरत है कि खलीफा वक्त की बातों को सुनो और इन पर अमल करने की कोशिश करो, अपना खिलाफत से ताल्लुक़ बढ़ाओ। जो लोग इस बात को समझते हैं वो अपनी हालतों में भी गैर मामूली तब्दीली महसूस करते हैं। गुज़श्ता दिनों कनाडा से तकरीबन 100 से ऊपर खुदाम और अमेरिका से 200 से ऊपर खुदाम मुख्तलिफ उम्रों के मुझे लंदन मिलने के लिए आए। उनमें नए बैत करने वाले शामिल थे। 3 दिन रहे हैं। इसके बाद उनके तसुरात बिल्कुल मुख्तलिफ थे। अजीब इखलास और वफा का इजहार उनमें से हो रहा था, जिसको देख और सुनकर हैरत होती है। और बाद में जाकर भी उन्होंने इन बातों का इजहार किया और अपनी हालतों को तब्दीली का इजहार किया। ये अहद किया कि हम नमाज़ों में बाकायदगी रखेंगे। ये अहद किया कि जमात के साथ वाबस्तगी में बाकायदगी रखेंगे। ये अहद किया कि खिलाफत से अपने ताल्लुक़ को बढ़ाते चले जाएंगे। इससे पहले ना उनको खिलाफत के ताल्लुक़ के बारे में इतना И богословы, и должностные лица общины должны время от времени рассказывать людям о важности халифата, приводя различные примеры. И в этом случае вера членов общины будет укрепляться и еще больше освещаться светом. Должностные лица, рассказывающие о своей важности и о том, что они являются представителями халифата, где бы они ни выступали, всегда будут рассказывать о своей важности. Среди таких людей есть и мужчины, и женщины, руководители женских организаций и другие должностные люди. Но они не рассказывают людям о важности связи с халифатом так, как они должны были это делать. Но если бы эти должностные лица старались укрепить связь людей с халифатом и рассказали бы о важности халифата, то их значимость увеличилась бы сама по себе. Поэтому обязанностью богословов, миссионеров и должностных лиц является подчинение своих дел халифу времени и назидание в связи с этим других людей. Неправильным является представление о том, что достаточно один раз рассказать об этом и думать, что этим вы выполнили свою обязанность. Вы должны неоднократно рассказывать о важности этой связи и об этом назидании. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, в одной из своих проповедей дал важное назидание миссионерам и богословам общины. Он сказал: «Каждый верующий, имеющий боль за веру, искренность по отношению к общине и желающий, чтобы в мире распространялась добрая весть об общине Всевышнего Аллаха, и ислам снова обрел ту честь, которая была во время святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и чтобы старания Хазрата обетованного Мессии мир ему по выполнению его миссии не пропали зря, должен днем и ночью выполнять эту обязанность вместе с халифом общины, чтобы община улучшалась. Обязанностью таких людей также является то, чтобы они внимали словам халифа времени с таким же желанием, с каким люди раскрывают свои карманы во время свадьбы для получения сушеных фиников в качестве гостинцев». Хазур поясняет: в некоторых местах есть такой обычай во время свадьбы раздавать сушеные финики в качестве гостинцев, и люди раскрывают свои карманы, чтобы получить их. Таким же образом, когда халиф времени рассказывает что-то для исправления общины, то принимайте это и рассказывайте об этом членам общины, и повторяйте снова и снова до тех пор, пока даже самый неумный человек не поймет этого и не пойдет по правильному пути. Пусть Всевышний Аллах дарует возможность членам общины, богословам и должностным лицам общины не только слушать слова халифа времени, но и стать выполняющими их. Проявляя свою преданность только в день халифата или проявляя свою преданность, поздравляя друг друга, не считайте себя выполняющими эту обязанность. Дай Аллах, чтобы мы, согласно желанию Всевышнего Аллаха, стали теми, кто заботится о благе халифата.
حتیٰ کہ کن ذہن آدمی بھی سمجھ جائے اور دین پر صحیح طور پر چلنے کے لیے رستہ پالے۔ اللہ تعالیٰ افراد جماعت کو بھی اور علماء اور عہدیداران کو بھی یہ توفیق دے کہ خلافت کی باتوں کو نہ صرف سننے والے ہوں بلکہ عمل کرنے والے بھی ہوں۔ یوم خلافت پر صرف وفا کا اظہار کر دینا یا وفا کا اظہار کر کے یوم خلافت کی مبارکباد دے کر اپنے آپ کو فرض ادا کرنے والے نہ سمجھ جائیں یہ لوگ۔ اللہ کرے کہ اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق ہم خلافت کے انعام کو سنبھالنے والے ہوں۔ الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر